Также хотелось бы сказать, что в этом году есть грандиозные планы. Вы видели, у нас появилось много новых аттракционов. Это и канатный парк, это и другие аттракционы, и просто спортивные площадки. Было принято решение построить в детском парке «Сказка» веревочный парк. Это сейчас очень, очень популярный вид отдыха, это активный вид отдыха. Вот, мы в основном э, при строительстве уделяли внимание э, маршрутам, этапам по сложности, которые будут подходить только для детей, в основном для детей. Э, всего в Украине на сегодняшний день таких парков, э, по-моему, около 7 парков. У нас четвертый парк э, вот сейчас строится. И, ну, конечно же, это в первую очередь активный отдых для всей семьи. Сюда можно ну, вот, и папы, и мамы приходить. Так что приглашаем всех сумчан посетить парк единственный в сумской области. Также с удовольствием всех рады видеть в этом парке. Мы планируем в этом году восстановить детскую площадку «Змея». То есть там будет сделана, скажем, по современный стиль спортивная площадка и детская площадка, где поменьше дети смогут спокойно проводить время. Так как действительно вот та спортивная площадка, которая у нас появилась в прошлом году, она функционирует более для старших деток. Так как маленькие, ну, действительно, такие аттракционы тяжелые. То вместо змеи у нас планируется для меньших детей сделать спортивную площадку. Также увидели зафункционировать крепость видите, что маленькая крепость уже принимает своих посетителей. Глобально, конечно, это будет, наверное, через год, как мне обещали люди. То есть это открытие большой крепости с полным спектром итальянского мороженого и тому подобное. Но маленькая крепость – это такой, скажем так, шаг с их стороны. Это была просьба со стороны детского парка, со стороны страны, чтобы она Открылась эта маленькая крепость и показала людям, что действительно идет развитие, идет красота. Вы видите, какая красивая крепость получилась. Я думаю, что большая получится в два раза красивее, в два раза эффективнее. Так что ждем. Единственное, конечно, очень жаль, что не радует фонтан в этом году. Действительно, есть с ним проблемы. Мы пытались их устранить, но в сезоне мы постараемся хотя бы, чтобы он радовал сумчан. Но... К сожалению, его надо реконструировать. Мы это все понимаем. Фонтан требует все-таки современного оборудования. И мы это сделаем в любом случае рано или поздно. То есть, наверное, в следующем году в конце этого года но ну, это будет сделано. Но я думаю, те плюсы, которые я назвал, и крепость, и аттракцион, они компенсируют слегка. И сама чтобы дети получили наслаждение.